Все мы любим смотреть документальные фильмы про дикую природу. Что может быть интереснее для любителей животных, чем наблюдать за их поведением в естественных условиях обитания? Но как быть тем, кто хочет больше узнать о жизни существ, населявших нашу планету многие миллионы лет назад? Воссоздать на экране жизнь динозавров достаточно сложно, но ученые и кинематографисты с успехом справляются даже с такой непростой задачей. Подписавшись на наш канал, вы сможете больше узнать о повадках и условиях обитания динозавров и других вымерших животных. Также наши подписчики первыми узнают о появлении очередных роликов и могут комментировать их, делясь своим мнением с другими зрителями. А тех любителей доисторических эпох, которые хотят помочь в развитии нашего канала, мы призываем поставить лайк этому видеоролику. Наверное, первым документальным фильмом о дикой природе, создателям которого удалось показать зрителям живых динозавров, был совместный проект BBC и Discovery Channel «Прогулки с динозаврами». Этот 6-серийный мини-сериал, вышедший на экраны в 1999 году, стал самым дорогим в истории подобных проектов. Опираясь на последние научные открытия того времени, создатели сериала смогли показать нам самых настоящих доисторических ящеров. Представители эпохи динозавров на экранах телевизоров ничем не отличались от современных животных, снятых на камеру в условиях дикой природы. Они также естественно двигались, охотились, ухаживали за своим потомством, переживали свои жизненные драмы. Для создания такой натуралистичной картинки авторы фильма создали множество кукол, изображавших живых динозавров. Также были применены самые передовые возможности компьютерной графики того времени. Природу эпохи динозавров изображали десятки заповедных уголков современной Земли. Каждая из этих локаций вполне могла бы выглядеть именно так в те времена, когда нашу планету населяли динозавры. Каждый из 6 эпизодов фильма посвящен определенному периоду эпохи динозавров. Сюжет развивается на определенной территории, а его героем становится один или несколько видов ящеров. Первая серия фильма переносит нас на 220 миллионов лет назад. После самого страшного в истории планеты вымирания видов сохранились некоторые животные пермского периода, в их числе и наши далекие предки. Но в это же время появилась новая группа ранее невиданных существ, которые впоследствии стали знакомыми нам гигантскими ящерами – динозаврами. В последующих эпизодах сериала выстраивается хронология дальнейшего развития динозавров. Мы видим жизнь подводного мира того времени, знакомимся с обитателями воздушной стихии. Создатели сериала показали жизнь динозавров, населявших разные континенты и природные зоны. В конце концов, зрителям показан закат эпохи владычества динозавров и их современных потомков птиц. Этот мини-сериал стал настоящим прорывом и поднял планку качества документального кино о динозаврах на совершенно новый уровень. Несмотря на некоторые неточности в облике динозавров, зрители приняли прогулки с динозаврами с восторгом. Следующим значимым документальным сериалом среди множества фильмов и телевизионных программ о жизни динозавров стал 6-серийный проект «Планета динозавров» 2011 года. Там все ящеры были воссозданы с помощью компьютерной графики, а каждый эпизод сериала рассказывал об особенностях разных видов динозавров и их повадках. В «Планете динозавров» многие ящеры уже обзавелись перьевым покровом и выглядят в соответствии с последними представлениями ученых об их истинном облике, повадках, месте и времени обитания. Хотя в первом же эпизоде сериала многие любители динозавров увидели нарушение исторической правды. Нам показали сражение двух гигантов, обитавших в Северной Африке эпохи динозавров – спинозавра и кархародонтозавра. Два этих вида жили на одной территории, но в разное время. Возможно, создатели фильма отступили от правдоподобности, чтобы показать зрителям всю мощь и силу гигантов эпохи динозавров. Далее нам, наоборот, показывают динозавров, покрытых перьями, а не чешуей, как у современных ящериц или змей. В каждой серии фильма зрителям рассказывают об определенной особенности развития динозавров и объясняют причины их гигантских размеров,
приспособленности к окружающей обстановке и о других эволюционных механизмах, которые сделали динозавров повелителями планеты на долгие миллионы лет. В текущем году на экраны вышел новый документальный сериал «Доисторическая планета» с участием знаменитого британского телевизионного ведущего и режиссера фильмов о дикой природе Дэвида Аттенборо. Этот человек является культовой фигурой в мире документальной журналистики. Он одним из первых в мире стал снимать фильмы о животных в естественной среде их обитания. На его работах выросло не одно поколение зрителей в разных странах мира. Премьера мини-сериала «Доисторическая планета» состоялась 24 мая на Apple TV+. В течение 5 вечеров зрителям показали жизнь динозавров конца мелового периода в разных природных зонах. Именно в то время жили наиболее известные современному зрителю виды динозавров – тираннозавр, трицератопс, велоцираптор. Создатели сериала поместили цифровые модели этих и других ящеров в условия современной природы. Во всех сериях фильма голосом Дэвида Аттенборо создатели фильма рассказывают о вымерших гигантах мелового периода, как о ныне живущих видах. Реалистичность пейзажей и подача материала создают у зрителей полное впечатление, что на просторах некоторых американских штатов до сих пор бродят стада травоядных гигантов, а на них охотятся тирексы и другие хищные тероподы. Поскольку авторы сериала решили более подробно остановиться на одном сравнительно небольшом временном отрезке, им удалось познакомить зрителя с некоторыми видами малоизвестных широкой публике динозавров. Среди таких ящеров в сериале нам показали Барбаридактилуса, крупного птеранодона с крупным ветвистым гребнем на голове. Также зрители увидели стада четвероногих травоядных аллоротитанов, путешествующих по бескрайним азиатским степям. В современные болота создатели сериала поселили гигантских плотоядных лягушек с именем Бильзебуфа. Помещение доисторических животных в современные пейзажи с одной стороны является отклонением от принципов документального кино и упрощением работы по созданию картинки, но, возможно, таким образом зрителям проще представить динозавров не как диковинные ископаемые объекты, а в качестве настоящих живых существ. И текст, произносимый ведущим, построен так, чтобы показать динозавров более живыми и настоящими. С каждым новым фильмом широкому зрителю все чаще преподносят последние открытия в области изучения динозавров при помощи визуализации. Подтверждение наличия перьевого покрова у многих видов динозавров дало возможность разработчикам компьютерных моделей животных экспериментировать с их расцветкой и другими внешними признаками. Например, в одной из серий доисторической планеты показан покрытый перьями тирекс, а его детеныши напоминают огромных новорожденных цыплят. Также за последние десятилетия изменилось мнение ученых о повадках и условиях обитания некоторых динозавров. Но показывать зрителям исключительно документальные факты – это не самый хороший ход с точки зрения интереса к фильму. Поэтому сценаристы в каждой серии разыгрывают перед нами какую-то историю, которая теоретически могла бы случиться во времена динозавров. Этот прием распространяется на все 3 описываемых проекта. Каждая история построена по всем канонам игрового кино или театра. Зритель не просто смотрит, как вели себя динозавры в естественной среде. Он сопереживает героям каждого эпизода и проникается созданной в сериале атмосферой. Но главное достоинство всех подобных проектов заключается в создании правильного образа древних ящеров, которые были повелителями нашей планеты намного дольше, чем на ней живут люди. В сериалах компании BBC они не выглядят кровожадными монстрами из голливудских блокбастеров. Здесь это простые животные со своими особенностями, повадками и привычками. Именно такими и были динозавры на самом деле, даже если показаны они не совсем так, как было на самом деле. Ведь мы изучаем эту продолжительную эпоху менее 200 лет. Возможно, в следующих документальных сериалах нам покажут динозавров не такими, как вышедших за последние 20 лет. Мы благодарим наших зрителей, досмотревших это видео до конца. Подробнее узнать о жизни различных видов динозавров и других вымерших животных, а также о новых научных исследованиях в этой области, можно из других роликов на нашем канале.